Здравствуйте, меня зовут Павел, и я приветствую вас на канале Каменмастер. Сегодняшнее небольшое видео я хотел посвятить теме, скажем, некоторого обслуживания, может быть, или настроек топок современных. Почему я вообще решил коснуться этой темы? В последнее время очень много вопросов поступает, скажем так, как бы это так сказать, от заказчиков и некоторых установщиков, которые считают, что все вообще должно быть идеально. То есть, например, чаще всего это установщики, замечу, которые работают там за полрыночной цены. Ну, в белорусских реалиях, там, я слышал, там долларов за 30-300 берутся смонтировать камин, что, конечно, смешно. Ни о каком профессионализме обычно у таких специалистов речь не идет, в принципе. Вот. И, соответственно, у них возникает куча вопросов, когда надо где-то приложить руки. То есть они считают, что камин это просто какие-то кубики, которые они сложили, а автоматически там топка должна всегда идеально работать, все должно быть с завода изумительно, и они не могут приложить руки, они даже не знают куда, чтобы, например, отрегулировать топку или как-то ее обслужить, там, подготовить к эксплуатации. И, как ни странно, откуда эти берутся монтажники, их находят такие же заказчики, которые думают, что можно за 3 копейки найти специалиста. Вот. И чаще всего, к слову, эти заказчики, откуда возникают вопросы, топки они достают различными хитрыми способами. То есть вместо того, чтобы купить ее, как положено, заплатить деньги, получить гарантию, потом получить хорошего специалиста и все это сделать, они пытаются сэкономить там 100, 200 или 300 долларов, везут топки как-то непонятно, как у нас говорят, контрабасом там через границу, непонятно как. Даже умудряются с Россией, с которой нет границы, покупать топку, пытаясь там в Москве получить, например, если речь идет об Астове, там 300 долларов скидки, тащить ее на газели, положенную на спину, оборвать противовесы, выбить стекла, погнуть рамки. Вот. И самое интересное, они находят вот таких установщиков. И все вместе они жалуются, что все плохо, топки плохие, все отвратительно, производители бракоделы. Это касается, здесь просто, ну, в пример у меня для образца стоит Астов. На самом деле это касается всех производителей, немецких, там Шпартером, Брюнер, Ромотоп, там чешские и так далее и тому подобное, польские производители. То есть, ну, такие и заказчики, и монтажники способны любую топку убить, вот, и потом жаловаться на жизнь, что все плохо. Поэтому в этом видео я коснусь некоторых моментов, для тех, во-первых, кто самостоятельно хочет что-то отрегулировать, там, скажем, отремонтировать, заменить, почистить и так далее. И для монтажников, которые слабо знакомы с этой тематикой, они должны знать, что все, что я сейчас рассказываю и показываю, входит в их обязанности. Именно за это они должны брать деньги и берут деньги, нормальные монтажники. Потому что бывает, что при перевозке топки слегка, скажем так, ну, расстроены. То есть они не идеально что-то выставлены и так далее. Особенно если транспортировка, как я говорил, осуществляется абы как. Вот этого я сейчас коснусь. Плюс к этому, так как у меня тут несколько топок под рукой, я покажу, как снимается футировка, как она устроена, как ее установить обратно. Вот, некоторые моменты открытия стекол, что заказчик должен осмотреть, получив топку на объекте, как она должна выглядеть, что является нормальным, что является ненормальным. В 90% случаев топочки всех производителей поставляются вот так с поднятым стеклом. И сзади оно законтрено, я покажу потом. То есть противовесы зажаты различными фиксаторами, винтами, болтами и так далее. Это не позволяет, во-первых, стекло, оно чаще всего под кожухом закрыто от каких-то ударов там, при перевозке. И далее оно не болтается, то есть, ну, маловероятен перекос рамки, обрыв тросов там, или цепей и так далее для сохранности. Поэтому это обязательно контролируется. Болты должны быть зажаты до того момента, как топку доставили заказчику. Чаще всего ее надо доставлять только вертикально, никаких там на спину, на бок и так далее и тому подобное. Это экономия на доставке, до хорошего не доведет. Значит, далее, когда сняли, расконтрили противовес, то вот самая простая проверка – это опустить и поднять стекло. Все должно быть плавно, ну, обычные звуки работы механизмов, ничего космического. Можно проверить элементы открытия, боковые стеклышки открываются, закрываются. Вот, в данном случае 3 стекла. Проверить целостность. Стекло должно быть не бито,
не поцарапано, потом вы никакие претензии уже не предъявите. Это только делается в момент приемки топки, потому что поцарапать и разбить очень легко. Торцы, ну здесь высокого класса производитель, поэтому здесь не просто отрезанные стекла, шлифовка. Подгонка здесь вообще идеальна, хотя для разных производителей, особенно таких, скажем, не будем их называть, там допускаются даже уступы до 2 мм, то есть стекла могут не совпадать в кромке. Отдельно можно коснуться гнутых стекол, я их категорически не люблю. Причина в том, что в случае, если это стекло повреждено, во-первых, искажение, зона вот это искажения существенно больше, чем в составном стекле. Если здесь это 4 мм максимум, то в стеклах, которые гнутые, там это миллиметров, наверное, по 7-10 с каждой стороны, в сумме миллиметров 20 у вас искажен огонь. То есть на самом деле это далеко не так красиво. И если, не дай бог, вы разобьете стекло гнутое, я вам просто сочувствую, это конские деньги. В отличие от вот таких составных стекол. Тем более чистка максимально простая. Откинули, боковое стекло обслужили, это все, естественно, опущено. Центральное стекло обслужили, в данном случае с 2 сторон. Все просто и легко. Сейчас я вблизи рассмотрю механизм данной топки. Для чего нужны вообще регулировки? Представим вот ту ситуацию, что я описывал, когда группа криворуких товарищей все это абы как везла, и, к примеру, повредила там противовесы, перекосила рамку и так далее. В большинстве производителей, а в этом производителе особенно очень хорошо это все сделано, сняв защитный кожух, который у нас сейчас отсутствует, можно получить доступ к регулировкам для того, чтобы выставить вот эти все стекла, выносы, перекосы. Потому что бывали случаи, когда опускаешь, простите, правая сторона топки уже на упоре, а слева еще рука снизу пролазит. Это, конечно, не работа. Вы не ждите тоже идеала никакого, как пытаются там миллиметр ловить горизонталь. Таких чудес тоже не бывает. Это стальное изделие, и допустимы погрешности там, в пару миллиметров перекоса, это нормально, особенно при работе, при нагреве. Но нормальная топка, во-первых, эти погрешности минимальны, во-вторых, даже при работе, а это особенно критично, когда топка нагрелась, это все практически не ухудшается. То есть она как плотненько закрывалась аккуратно, так и закрывается. Немножко могут возрасти усилия, но никаких перекосов, заклиниваний дверок там в верхнем или нижнем положении быть не должно. Если, конечно, вы эксплуатируете согласно руководству, не перегреваете топку по времени, то есть все делаете правильно, так как рекомендует производитель. Это ключевое. Сейчас мы вблизи рассмотрим все эти вещи. На что я хочу акцентировать здесь внимание? Начнем с простого. Механизм подъема, открытия стекол. В данной модели применены специальные зажимы. Они сделаны, мы вблизи потом увидим, в виде пружин. Упор, куда они упираются. То есть для откидывания, вот снизу сверху, нам надо раз и все. Пружина сделана для того, чтобы, по сути, немножко все это могло плавать. То есть при деформации рамки, скорее всего, производитель подумал над тем, чтобы всегда было плотненько поджато. Это, к слову, не характерно для недорогих производителей. Очень высокого класса только заводы так обычно выполняют рамку. У большинства тут могут быть и довольно заметные щели. Вот, для обслуживания мы откидываем. Что мы можем здесь обслужить? Понятно, что в первую очередь это помыть стекло. Мы должны далее убедиться в целостности вот этих шнурочков. Здесь применены трубчатые шнурки, они характеризуются, несмотря на довольно высокую цену относительно обычных, они характеризуются, скажем, несколько, на мой взгляд, большим ресурсом, и у них большая степень деформации. То есть в данном случае они идеальны тут, где надо прижимать стекло. Вот. Для замены этих шнурочков, я покажу, снимаются планочки. Выкручиваются винты, планочки снимаются, нижняя, верхняя, можно выдвинуть стекло. Здесь же зажат и шнурочек. То есть вот это нужно скорее для монтажников, которые там через год, 2, 3 или 5 обслуживают, заменяют шнурок, когда он уже, например, треснул, подгорел или что-то еще произошло. А ежедневная, еженедельная или ежемесячная очистка стекла, она в первую очередь лежит на заказчике топки, то есть на хозяине, который эксплуатирует. На это надо обращать внимание. Все это делается предельно просто. Надо беречь вот эту кромочку от повреждения, потому что такого рода стекла относительно легко переносят фронтальный удар, не молотком, конечно, а даже легкий удар по кромке любое стекло может разрушить. Это надо помнить. Далее, к
слову, все эти винты, естественно, доступны, когда топка зашита в облицовку. Если она зашита правильно, вы выдержали все необходимые зазоры, ну, установщик выдержал в первую очередь. То есть все сделано правильно, а не впритык, как бывает, чуть ли не зашимают так, что даже вот эти элементы откинуть нельзя. То вы спокойно ключом Г-образной формы, здесь шестигранничек, получите доступ и сможете отремонтировать стекло, заменить или еще что-то обслужить, даже когда топка полностью собрана. Вот это подвес, мы видим, тросовый привод, вот он двигается. Здесь все по-серьезному, подшипники стоят, да, насколько я вижу, цельные втулки, цельноточенные, то есть это тоже показатель высокого класса, это очень надежная система. Стоит отбойник пружинный, он достаточно простой. Ну, можно, конечно, влупить и пробить его, но с дуру можно много что сломать. Мы берем случай, когда заказчик нормально пользуется и не пытается сломать топку. Все элементы, обращаю внимание, регулируются. Стоит паз, болт, пружина. То есть, если вдруг что-то вот при перевозке произошло, там повредилось или что-то, никаких проблем. Снимаем кожух, мы можем опять выставить упор в нужное положение. Все это дело отрегулировать. Здесь то же самое. Для того, чтобы нагрузка была равномерная, на заводе наверняка выставляют таким образом троса, чтобы они были совершенно идентичной длины. Здесь вкручиваемый элемент, то есть ну, крючок, скажем так, на резьбе. При желании можно регулировать. Но сюда не надо лезть, если не произошло там обрыв троса или что-то еще. То есть какая-то форс-мажорная ситуация. Далее надо обратить внимание, что вот эта вся рамочка, когда мы ее откидываем, вот она вращается на осях. Все здесь тоже разборное. Сейчас мы вблизи посмотрим вот этот петельный механизм. Пока я вам, наверняка там видны основные элементы его. Здесь все, весь крепеж осуществлен. Пазики, болты, винты и гровер, ну то есть шайбочка, которая не позволяет этим винтам откручиваться. То есть здесь все сделано таким образом, что в случае, если все-таки какой-то перекос произошел, чаще всего при транспортировке, неправильной, обращаю внимание, транспортировки, то есть топку повредили. Вот. Все можно отрегулировать, можно отжать все эти винты, болты, все это сдвинуть, выправить и так далее и тому подобное. Ну и все это закреплено на направляющей, где у нас тоже ходят ролики, вот. Подшипники, все это плавно, аккуратно. Вот, например, данный производитель, на мой взгляд, по количеству регулировок, наверное, является лидером, ну или одним из лидеров в этом плане. То есть практически все, что можно, любые плоскости, отклонения и так далее могут регулироваться. Но я могу только отметить, что вот данная топка с завода великолепно отрегулирована, я никаких особых проблем не вижу, ни декана, ничего-то. Все ходит плавно, вот, никаких проблем. Ну, сейчас вблизи вам еще покажу. И покажу сзади противовес, то, что бывает там что-то ляпает, стучит и так далее, особенно у таких немножко убогих производителей. Ну, там все просто, я сейчас вам все это покажу. Вот механизм, который я вам рассказывал. Видите, все на пазах, во всех плоскостях может регулироваться. Вот вблизи ролик, подшипничек наверняка виден, трос, крючок регулируемый, упор. Все это вот, легко движется, никаких проблем. Вот откидные пружины. Вот пружинная часть, которая вот по этой втулочке и зажимает стекло. Стекло становится практически идеально. Я не знаю, видно или нет, но, на мой взгляд, подгоночка стекла близко к идеальному. Вот, к слову, облицовочка попала вам в кадр, то есть нижняя часть облицовки уже закреплена. Ну и противовес. Я снял кожух, вот он, видите, через него вон пазы есть, вот, внизу крепится противовес вот в эти отверстия. То есть он зажат. Изначально, когда она приходит, он находится вот в таком положении, жестко прижат. Вот эти шнурки нужны для того, чтобы минимальные звуки были при движении вверх-вниз. Опять же, зажат трос, все это отрегулировано. Обращаю внимание, вот судя по лючку, который мы видим, доступ к противовесу есть изнутри топки. Это редчайший случай, далеко не у всех производителей это есть. Вот. Это позволяет даже в случае каких-то аварийных ситуаций получить доступ к этому противовесу. Например, развесовку поменять или еще что-то. Ну, это редко кому-то надо, но вдруг
видите, лючок съемный есть. Вот так, 84,57 топочка. Вот. Значит, ну что еще? Вот верхний, к слову, кожух облицовки, который еще не установлен. Здесь, обратите внимание, футировочка 3D. Вот так выглядит она на трехстекольной топочке. Вот я опущу стекло. Видите, все ровненько. Равномерные зазоры, небольшое усилие при подъеме. Это как бы показатель, что топка полностью исправна. Ну, сейчас мы подойдем к топочке PS700. На ней мы изучим, как снимать футировочку, днище, то есть как разобрать топку для переноски, для обслуживания, ремонта и так далее. Ну, здесь вы ее видите в рамке, хотя эта рамка не совсем под эту облицовку, но кому-то, может быть, будет интересно. Рамочка под 45 градусов, так называемая, развернутая. Иногда она визуально расширяет портал. Вот это хорошо видно на данном примере. Ну, может быть, кто-то обратил внимание. Футировочка из облицовочка из талькохлорита. Вот. Ну, талькохлорид, талькомагнезит, там более-менее сходные материалы. Но вот так они все выглядят. Данная модель специально сделана под модельный ряд астов, точнее правильно говорить. Вот. И здесь мы видим, она собрана у нас в магазине. Это для тех заказчиков облицовка, которые, ну, скажем так, не хотят делать стандартные короба, потом облицовывать плиткой, мрамором, еще чем-то. Вот такое решение. Решеточки для подачи воздуха. Сверху дымоход, но есть подвышенные, где можно назад выводить дымоход. Это уже по желанию заказчиков. На мой взгляд, красивая, аккуратная вещь. Плюс эффект теплонакопления никто не отменял для нее. То есть не надо дополнительно изолировать и так далее. Ну, обратите внимание, может быть, кого-то заинтересует. Ну, это еще раз в облицовке заводской, металлической. То есть, по сути, вот эти две вещи косвенно превращают такие облицовки, ну, условно, в печь-камин. Это в связи с тем, что сборка их достаточно быстрая. То есть за одну рабочую смену можно собрать и то изделие, и то. Вот. Ну, когда-нибудь мы коснемся еще этой темы. Ну, а сейчас полезем внутрь топки, попробуем разобрать. Для снятия футировки нам надо подцепить чем-нибудь острым одну из пластин задних, чтобы она вышла вперед. Вот, предварительно мы открутили винты, сверху есть винты, там идет специальная установочная планка, потом мы ее увидим, которая фиксирует пластины от падения, и, соответственно, чтобы ее вытащить, надо эти винты открутить. Вот, пожалуйста, 3D панель, спереди вы ее видите, вот сзади, то есть это довольно, видите, такая крепкая конструкция, то есть гнутая пластина, куда вварены специальные ламели такого квадратного профиля. Соответственно, она очень жесткая, она красивая, и вообще мы рекомендуем для заказчиков, которые первый раз, наверное, берут в жизни топку, не знают, для чего ее будут применять, вот эту вид отделки как, ну, наиболее универсальную. 3D панели, здесь таких панелей 4 штучки, 2 боковые, 2 задние. Ну, в больших топках может быть больше. Это боковая панель. Ну, видите, кроме физических особо никаких усилий и много времени не надо. Ну, понятно, что я в свое время наловчился, но это доступно любому. Снятие этих панелей позволяет осмотреть их целостность, почистить, если где-то зола за год, два, там, 3 эксплуатации, и облегчить топку, напоминаю, для переноски. Вот основной стальной корпус, который все боятся, прогорит или нет. Именно поэтому он и не прогорит, что существуют вот эти футировочные пластины. Они берут на себя всю нагрузку. Сейчас вблизи я вам покажу лючок, через который есть доступ к механизму открытия-закрытия топки. Значит, ну давайте посмотрим внутрь. Вот одна панель еще установлена, я ее не снимал, боковая. Вот, обратите внимание, болты прижимные, хорошо видны. Здесь панели сняты. Вот
вы видите внутренний корпус топочки. Ну и люк. Я его приподнял. Вот я его приподнял. Под ним мы видим механизм. Обратите внимание, все обработано. Вот механизм. Я сейчас, смотрите, двигаю. Смотрите, как притерты пластины, практически идеально перекрывают. Ну, судя по виду, нанесена термостойкая краска, возможно, на медной основе. Это огромный плюс производителя. Уж эти механизмы у многих заводов как бы очень такие стрёмные. Год-два они начинают подклинивать и так далее. Здесь, видимо, не грозит. Видите, ко всему есть без проблем доступ. Сняли лючок вот этот и все. Точно так же легко мы его укладываем. Все. Видите, он лег. Все. Изумительно. Никаких проблем. Ничего. Почистили. Ну и дальше мы будем устанавливать футировочку опять в эти пазы. Ну, сборка очень простая, обратная, естественно, разборка. Я единственное заострю внимание, ну, не перепутать вверх-вниз, но здесь болтовые отверстия, поэтому фиксаторы это вверх. И она заводится туда вперед верхом, потому что ее надо, как бы, панель завести за вот этот верхний кронштейн. Поэтому это делается вот так. Раз. Раз. И она стала. Вот и все. Ну и напоследок мы берем днище. Аккуратненько, чтобы не разбить стекло. Вот и все. Днище стоит. Не пугайтесь, что зазоры есть какие-то минимальные. Это, по сути, температурные зазоры, потому что днище наиболее нагреваемая, изнашиваемая часть в любой топке. Она очень сильно дышит, то есть расширяется при работе. И, повторяю, для тех, кто боится, что туда попадает сажа, зола, я вам показал, что никакой проблемы почистить нет, да и чтобы скопилась там зола, и она мешала, ну, могут пройти годы. То есть это не проблема. Ну и последний, вот этот защитный элемент, который... Здесь у нас поступает воздух, как напоминаю, сверху, снизу все это подогревается, этот воздух, через вот этот цельный коллектор он сюда поступает, распределяется равномерно, за счет чего здесь очень чистые, хорошие стекла. Ну, этот элемент в самом конце устанавливается, чтобы защитить сюда вперед от прижимания дров передней части. Вот, собственно, и все. Я снял это все видео, по сути, в данном случае вторая его половина скорее посвящена обслуживанию топки. Это должен знать каждый заказчик, который покупает эти топки. Ну или те, кто, скажем, не бедные люди, ну хотя бы понимать, что если мастер эту работу делает и как он ее делает, то значит ему не зря заплачены деньги. Еще один момент, я не показывал это. Зуб-дефлектор. Ну, в данном случае он, когда поставляется топка, он просто лежит здесь на дне. Проушины, естественно, мы выкручиваем в конце работы нашей. Этот зуб легко ставится, то есть, ну, здесь совсем просто. Вот так он задвигается, опирается сзади и спереди на корпус топки. Все. Здесь вермикулитовая, видимо, или шамотная пластина, которая в металлическом каркасе. Ну, для того, чтобы максимально, скажем, отразить тепло внутрь корпуса топки и в то же время, чтобы она была долговечной. Зуб — это последняя деталь. Его, к слову, надо снимать чаще всего, потому что на нем может скапливаться зола или сажа при интенсивной топке, и ее надо иногда снимать, чтобы просто хотя бы эту сажу удалить. Также он снимается для очистки топки, то есть когда мы очищаем весь корпус и дымоход в первую очередь, благодаря снятию зуба, мы можем получить доступ к стволу дымохода снизу. То есть, если есть специальная оснастка, мы можем чистить и обслуживать снизу. Не с кровли, а снизу дымохода. Эти топки позволяют это проводить. Ну, я надеюсь, я помог кому-то. Вот. А кто-то просто, может быть, из любопытства посмотрел, что он покупает, как это обслуживать, как это устроено и так далее и тому подобное. Ну, наверное, на сегодня все, что я хотел вам рассказать. Всего хорошего, до свидания.